Но упоминается, но упоминается очень интересная ситуация. То есть это связано скорее с э, нарушением э, обычаев, нарушением, ну будем прямо говорить, э, даже гигиены. Я тут сразу вспоминаю вашу коллегу Коробову, да, вот почему ее все читают. Ну, потому что она не контролирует и не хочет контролировать свои выражения. Ну, меня так родители воспитали, я контролирую свои выражения. Хотя можно было бы и разговаривать в стиле коробовой. Так вот, там упоминается слово «жить», что к этому предмету нельзя прикасаться. А условный перевод и древнее значение, это означает не что иное, как, ну, будем говорить, мужской половой член животного. Интересный переход, да? Я тоже читал. Читал, да? Ну вот замечательно. Вот, вот у меня уже есть помощник. И дальше, евреи любят шутить. И над собой. Все анекдоты про евреев сочинены самими евреями. И над другими. Поэтому, в концепции этого, все это было сказано, не уподобляйся этому, и не нарушай то-то и то-то Но, в любом стадии есть паршивая овца. То есть появились те люди, которые ну, вели себя неправильно с точки зрения законов, с точки зрения образа жизни. Вот. И эти нарушители, чтобы их не называть очень длинно, ты нарушил то-то, то-то. Сами евреи начинали очень коротко, коротко обзывать, ну ты ж жив. Соседи, которые живут вокруг, а Ближний Восток это страна, это территория, которую вы так все там перепутали, там. Все вот так живут рядом, потому что, слава Богу, они там живут пять и более тысяч лет. Не зная этих обычаев, видя, что евреи какие-то законопослушные называют своих соплеменников этим словом, стали тоже его называть как нарушителя. В славянском, в славянской интерпретации, будем говорить в старом русском языке, Едите, порог, порог, жив, заживился, жадный. Так вот, еще в 18 веке, в XIX веке, если этому пример, жидом называли человека не только еврейского происхождения, но и человека, который живет не по закону, который очень жадный, который гребет под себя. И эти два понятия были разделены. Заживение. Совершенно верно. К сожалению, и э, революция 1905 года, и 1917 э, -го года привела к тому, что хоть при советской власти много говорилось о равенстве, о, о том, что национальный вопрос в Советском Союзе не стоял, наоборот, все это привело к тому, что этим словам еще более стали придавать значение. Я очень люблю русский язык, я люблю Чехова, я прочитал его всего, это гений в русском языке. И я вам скажу, параллель проведу с этим. Помните, было в царское время был, были послойки, были дворяне, были крестьяне, вот, были рабочие, Мещанин – это было очень красивое и очень благородное слово. Это была прослойка, из которой выходили все интеллигенты. Мещанин – это было нескорбительно. При советской власти, вспомните его э, лозунг – «борьба с мещанством». И если хотели оскорбить какого-то интеллигента, то говорили – «мещанин несчастный». Вспомните, мы каждый Новый год смотрим фильм «С легким паром», да? А начало помните этого фильма? Там текст идет, когда показывают мультик, по земному шару идут дома, я как строитель очень четко знаю это, идут дома, и, и голос говорит, принято постановление о борьбе с месчаством и излишеством в архитектуре. В результате все дома стали одинаковые, и, и сам сюжет этого фильма построен на том, что все одинаковые. Вот пример. За... А сегодня слово мечты вообще забылось. Его никто не употребляет, оно никому не интересно. Вот пример, такой же пример можно провести со словом жить, как с примером слова бещани. 19 век, 20 век и 21 век. Поэтому, я, может быть, слишком долго говорю, но я хочу сказать, что я считаю, что обе стороны слишком рьяно относятся к этому вопросу. Что касается нашего Ужгорода, ну вы знаете, я думаю, все эти... перепить друг с другом закончится в январе, потом это все будет никому неинтересно. Смотреть э, мое мнение по этому поводу очень простое. Вы знаете, наверное, э, нашим лидерам, которые и рвались, и рвутся к власти, надо взять пример спокойного Ельцина. Когда Ельцин пришел в лайску, есть описание этого. дела. Он очень долго думал, как же, как обращаться. Ну, у нас придумали красивые, любые друзья. Вот. А <laughs> Ельцин подумал, подумал, и с помощью своих помощников придумал слово «россияне». Вот подумайте. Россия — это страна огромная, где национальности, Украина — многонациональная страна, но по сравнению с Россией Россия это гораздо более многонациональная страна. И Ельцин со своими помощниками придумал такое емкое слово «россияне». Скажите, у нас такое слово на Украине есть? Нет. Так а может быть... А, быть? а что вы предложили? А давайте объявим конкурс. Что? Я предлагаю, давайте откроем, объявим конкурс и сделаем награду тому, кто придумает емкое слово, которое будет объединять граждан России, э, Украины. И не будем называть граждане Украины, еврейские национальности, граждане Украины, венгерской национальности, граждане Украины, Кавказской национальности, татарской национальности и так далее. И так далее. Может